Ну где ты там? Здравствуйте. Здравствуйте. Ну куда? Ой. Ой! Матильда. Матильда. Что, Му? Ты видишь, что там шмел? Мохнатый шмел. Ай, красота. Ребят, последние денечки, наверное. Уже так пахнет осенью. Матюня. Ну, Мати. Ты моя девочка. Мои котики, такие котики. Мати, боже мой. Матильда. У нас опять цветочек ожил. Правда, Матин? Матика, Матик, Матичка, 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 Матичка.